Не боюсь. Вот и я боюсь, что вы не расплатитесь. Нет, вы меня везите, я вам на месте рассчитаюсь, молодой человек. Чего вы волнуетесь-то? А? Ваши страхи мне по барабану. Понимаете? Что вы там боитесь? Ваши психологические страхи, опасения. Я вас заказала, вы мне до места довезите. Хорошо? Я вам отдам денежку. Девушка, вы в курсе, что я могу вас высадить? Потому так, что у меня возникают сомнения. То, что я деньгами вас подразнила, в чем Потому проблема? что вы уже с одним человеком не рассчитались, он приехал зря. Он приехал, он опоздал. Ну, у нас было хэппи-бёрдэй, день рождения. Что в чем проблема-то? У нас был день рождения, я вам отдала свою просрочку. Что вы волнуетесь? Я не понял, а в чем проблема-то? В смысле? Ну, в прямом. Так, у нас есть такой пункт. Так, можно диспетчер телефона? Конечно, звоните. Пожалуйста. А мы сейчас сделаем даже проще. Ёбана в рот, что за хуета, сука, лысая? Телефон диспетчера давала мне быстро. Быстро, я сказала. Я тебе сейчас, сука, клянусь. Ногами, я тебе клянусь, сука, мы сейчас туда поедем, блядь. Сидишь тут, сука, с трещиной ебаной, блядь, на телефоне, выебываешься мне. Хуй ты смотришь, блядина? Телефон давала мне быстро. Так, сука, мне что, позвонить, что ли, ебать? Хуй пиздец, нахуй, тебе пиздец, блядь, мразина, блядь. Сейчас пиздец тебе, сука, будут. Номер твой записали, нахуй. Сидишь тут, сука, выебываешься. Тварина, блядь, ебаная, блядь. Алло, блядь, да эта сука выебывается. Кто таксистка, нахуй? Ну вот на микрорынке стою. В смысле, он же бухой. Ну едь, догоняй, блядь, давай. Сейчас довыебывалась ты, нахуй, блядь, пидораска. Сука, по-хорошему, сука, не понимают, блядь. Пидоросня ебаная. Давай нахуй гони, пока не догнали. Мне все равно нахуй не угонишь, блядь. Выебываешься, блядь. Че, в пробочку попали, да? Рот-то закрой, блядь. Едешь, выебываешься, блядь. Деньги нахуй! Хуй нахуй ты получишь сегодня, а не деньги, блядь. Выебонка ебаная. Да ты хоть загонись, блядь, тебя, блядь, достали, нахуй. Ёбана в рот. Да хули ты там понтуешься, а? Понтовала вот ты, блядь, ебаная. Ну давай до последнего, едь до последнего, нас догонят. Ёбана в рот. Понтовала, блядь, ебаная. Алло. Мы это, тайры проехали. Ага. Ты едь по назначению нахуй. Не выебывайся, блядина. Я тебе серьезно говорю. Деньги он не получил, ебать. Ты, сука, довези до места меня нахуй, чтобы деньги взять. Понтовалова, блядь. Пусть налево, прямо. Я знаю.
девчонок знакомых в Кемерово отвозил. Сейчас тебе будет штраф за это все делать. Со мной позволил. Ну, если заслужил, пускай будет. Конечно. Прямо так. Прямо налево. Да, да, с последнего подъезда. Здесь. Прямо. Здесь или прям? Прямо. Что там не знаю. Что такой маленький штраф? Это штраф. Маленький? Ну было 100 дать? Нет, мне интересно. Ты говорила, А что интересно? что я довезу туда и будет расчет. Говорила? Я довез тебя? Почему? Где расчет? Сейчас это заберу. Сейчас это заберу. Я довез тебя до дома. Ты сказала, довезешь, потом требуй. Стой нахуй, пидор ебаный, блядь. Я тебе отвечаю, сейчас выйду, тебе будет пиздец. Я следом за тобой. Ты не веришь? Ты не веришь мне, блядь? Ты мне денег Ты не веришь нахуй, что тебе будет пиздец Ты сейчас? мне денег должна. Ты заебешься нахуй.